14 томов. Столько печатных листов заняла концепция по восстановлению усадьбы Храповицкого. Работа предстоит грандиозная. Несмотря на ветхое состояние как самой усадьбы, так и ее территории, прогнозы оптимистичные. А начать планируют с малого. Вчера было подписано распоряжение о выделении музею-заповеднику вот этого большого участка парка, который примыкает к главному зданию. Это значит, что мы хотя бы сможем начать противоаварийные работы. Начало положено. Второстепенная задача – разобраться с водопроводом и газом, провести отопление. Ведь памятник архитектуры 30 лет простоял без тепла. Необходимо и разобраться, какие постройки принадлежат усадебному ансамблю, а какие нет. Все это займет не менее 5 лет, оценивают реставраторы. Но попытаться стоит. К тому же подобный опыт масштабной реконструкции уже имеется. Это монастырь Ново-Иерусалимский, который мы тоже проводили точно так же, как и в Муромце. Мы сначала разработали концепцию, пошагово мы разработали программу реставрации, и вот она воплощена уже в жизнь. В 2016 году будет завершение. Замок с башнями в средневековом стиле будто сошел со сказочных страниц. Он был построен в конце 19 века Владимиром Храповицким. Он был человеком передовым. Например, именно в Муромцево появился первый автомобиль фирмы «Сименс». Марш революции вынуждает Храповицкого эмигрировать во Францию. С этого времени замок был и техникумом, и культурным клубом. А на сегодняшний день тут нет не только интерьеров, но и некоторых стен. Реконструкторам придется заново создавать как внешний вид усадьбы, так и ее внутреннее убранство. Концептуальный подход самый оптимальный, говорят архитекторы. Начнутся первые работы в ближайшее время. И вот этот подход в концепции, который, по словам министра культуры, высказан на среди реставраторов, потом превращается уже в генеральные планы, проект реставрации и является тем, возможно, будущим планом управления объектами культурного наследия. Алина Новосельцева, Егор Хрыбко, Владимир сегодня.